Как вычислить на водоеме самое перспективное место для ловли щуки либо судака? Вот он, наш прудик. Что мы первым делом замечаем? А смотрим мы изначально на ветер. Куда дует ветер, туда и нужно идти за хищной рыбы. Всегда ветер должен быть вам в лицо. Если вы пойдете в затишок, поклевок будет минимум. Если вы идете и преодолеваете этот холодный порывистый ветер, и вон рыба плещется именно здесь, то вы много наловите.